Скажи, пожалуйста, сейчас у тебя какие планы? С кем ты все-таки хочешь драться? С Амандаром Муродовым или с Нурулло Алиевым? Потому что я слышал, что ты изъявил желание драться против Нурулло Алиева. Его же таджикским Хабибом называют. Сегодня я разговаривал с Нурулло Алиевым. Нури говорит, я не понимаю, почему они меня так не любят. Ты уже второй боец Дагестана, который бросаешь ему вызов. Если я его пройду, то 99% за титул, да. У тебя есть какие-нибудь слова, что бы ты хотел сказать Нурулло Алиеву, когда он увидит это интервью? Скажи, пожалуйста, какая сейчас атмосфера царит в спортзале, в школе Абдулманапа Нурмагомеда? Ты сам виделся с Хабибом или виделся с его окружением, с кем-нибудь, вашими одноклассниками? Брахман, ассаламу алейкум, как ты? Алейкум салам, алхамдулилля, брат. Ты как? На GFC 26, который прошел в городе Пенза, я помню, твоя кандидатура стояла в противостоянии против Самандара Муродова. Но в последний момент по непонятным причинам сняли ваш бой. Там мне предложили за 10 дней против Самандара Муродова. Я принял, не знаю, я вес гонял, все гонял. И последние 3 дня или 4 дня, не знаю, вроде по непонятным причинам не состоялся этот бой. Я так и не понял, почему. Сейчас у тебя какие планы? С кем ты все-таки хочешь драться? С Амандаром Муродовым или с Нурулло Алиевым? Потому что я слышал, что ты изъявил желание драться против Нурулло Алиева. Конечно, с Нурулло. Он более опытный, хороший, да, именитый боец. Его же таджикским Хабибом называют. Это кто так сказал? Ну, там комментариев пишет таджикский Хабиб, там туда-сюда. Знаешь, как назвал его так? Это его назвал этот. Листикой мы его так назвали. И пошло-поехало. Почему именно Нурулло Алиев? Что тебе даст бой против Нурулло Алиева? Если я его пройду, то 99% за титул, да. Сегодня я разговаривал с Нурулло Алиевым. Нури говорит, я не понимаю, почему они меня так не любят. Ты уже второй боец Дагестана, который бросаешь ему вызов. Мне предложили, сказали, я сказал, хорошо, никаких проблем. Давайте вперед. Я видел там в группе GFC, там этот Мамаев, Сагиди Загахмаев, они тоже там газовали. Я уже 7-8 месяцев как не дерусь. Надо же, пока молодой, проявить себя. Твои 8-0 и Нурло 4-0, допустим, там подряд побед. Думаю, что это шикарный бой будет для титульного боя. Да, честно говоря, неплохой бой. Ну, там есть же вот Расул Мамаев и Сагиди Загахмаев. У них по 3 боя с полусредним весом, а у нас только по одному. Из-за этого могут дать не титульное, а просто. Абдурахман, просто давай посмотрим правде в глаза. Если из всей этой, допустим, 3 соперников Нурулло Алиева, допустим, если так посчитать, посудить именно так, как ты говоришь, то, мне кажется, больше всего заслуживает бой против Нурулло, это Анвар Черкесов, потому что он и был чемпионом в категории 77. В каких аспектах ты бы смог бы выиграть Нурулло Алиева? В каких аспектах он бы мог быть опасным для тебя? Ну, у меня план один бывает, когда на бой выхожу, это бороться, грэпплинг. Со стойки я особо время не уделяю, да, стойке. Он борется тоже неплохо. Он, кстати, приезжал в мой город. Я сам с Хасавюрта, да. Ну, родители с Хасавюрта, а я в Махачкале, да, вырос там, тренируюсь там. Он приезжал на сборы. У нас вольная борьба здесь сильная в Хасавюрте. Он приезжал на сборах. Я думаю, у него тоже борьба неплохая. Ну, думаю, у меня чуть-чуть получше. А в стойке он чуть-чуть получше. Я его ударником не назвал бы. Макашарип Зайнуков, когда он дрался за титул, что не хватило ему для победы против Нурулло Алиева? Выносливости, я думаю. Ты с ним разговаривал по этому поводу? По бою нет, а так я смотрел их бой пару раз. Я уже когда мне говорили за Нурулло, месяца 3 назад, я несколько раз посмотрел его бой именно вот с Макашарипом. Выносливость. Там равный бой был, но 3-й раунд чуть уже подсел. У тебя есть какие-нибудь слова, что бы ты хотел сказать Нурулло Алиеву, когда он увидит это интервью? Если нам этот бой дадут официально, пускай готовится.
сказать, в хорошей форме подходит, да, к бою. Что еще сказать? Без травм главное. Я бы попросил бы, да, этот бой 8-0 против 4-0 будет хорошая заруба, да, так скажем. Скажи, пожалуйста, какая сейчас атмосфера царит в спортзале, в школе Абдулманапа Нурмагомедова? Его больше нету. Какая вообще атмосфера там? Честно говоря, так как после этого я там в зале не был, приехал сюда к родителям. Здесь я уже несколько недель. То есть Сейчас ты в другом... Да, в другом городе, Хасавюрт, рядом, здесь 50-60 километров. Сейчас вот как раз завтра думал, я поеду уже с понедельника, начну подготовку. Ясно. Ты сам виделся с Хабибом или виделся с его окружением, с кем-нибудь, вашими одноклубниками? Да, на соболезнованиях видели Шамилем Зауровым, Магомед Расул Хазбулаевым со всеми. Ты тоже был там, да? Да. Да, брат, я думаю, что весь мир ММА скорбит одного из лучших тренеров в мире, рекордсмена по воспитанникам чемпионов России Абдулманапа Магомедовича Нурмагомедова. Я думаю, что очень много достойных еще чемпионов выйдут из этой школы. Спасибо тебе большое, что ты был с нами, Абдурахман. Тебе есть что сказать фанатам и любителям смешанных единоборств? Ведите здоровый образ жизни, занимайтесь спортом. И все. Спасибо большое, брат. Мы с тобой будем на связи. Салам алейкум. Алейкум салам, иншаллах.